Таганрог, 14 год. В чем была причина? Сначала я думал, что причина в уплотнителе. Смазал, получается, ляду маслом. Все прошло, начало работать. Через полгода опять начался сильный скрип. Неоднократно в интернете видел, что говорят, эту надо балку прикрутить. Но там говорилось, что она стучит. Или посторонние звуки, сверчки. Но тут именно скрип. Вот как пластик был или еще что-то. Короче, мурыжился, я не знаю, сколько вот это, со времени, как вот это взял эту машину по сей день. Единственное, то когда я только смазал уплотнитель, да, тогда звук пропал. Месяца на 4, не знаю, как оно было с этим связано. Вот. Может, и вправду крышка была. А проблема заключалась в том, получается, посадил жену за руль, сложил сиденье, сел сзади, проехались на кочках, и звук пошел вот с этого места, вот этот скрип. Что я сделал? Снял обшивку, снимается она тут вообще элементарно, легко. Главное аккуратно пистоны вытягивать. Вот, потому что 3 пистона отломал. Ездил, покупал новые. Самое главное. Так. А проблема, как оказывается, сначала думал, что здесь вот. Не знаю, каким боком. Вот я четко слышал, что звук идет отсюда. Думаю, ну может там где-то что-то как-то, ну лезть там что-то смотреть, ну куда. А проблема оказалась вообще простой настолько. Как оказалось, все дело вот этой балки. Видимо, со временем по нашим дорогам, вот, на кочках, на ямах, там на всяких бордюрах, то есть оно начинает потихонечку приоткручиваться. И появляется звук. Взял обычный ключ, головку. Вот эта сторона дальше идет. Она была хорошо прокручена. Но вот эта правая сторона, вот здесь вот, я бы не сказал бы, что она прям болталась. Ну, вообще, так ключ легко поворачивался. Думаю, пройдусь. Что в итоге получилось? Звук просто исчез. Никаких скрипов вообще просто нету. Идеально. То бишь, это ж надо было, блядь, жариться, блядь, я не знаю, около года, чтобы просто элементарно взять и по советам затянуть. Ну, как бы я тут сначала не затягивал, а здесь, оказывается, я и не видел, что она сюда идет, балка эта. Ну, снял, посмотрел, благо нашел. Так что, друзья, если у вас скрипит сзади, в задней части, вот, слышите скрип, первым делом, что вам надо проверить, это подложить что-то под донкрат обязательно, какой-то уплотнитель, он может громыхтеть, но такой звонкий звук, это будет домкрат. Также, что он еще громыхал, был приоткручен снизу, ушко было приоткручено, и поэтому он, люфт у него был, закрутил, все отлично. Второй момент, откуда может быть скрип, кто-то говорил на вот этих заглушках, но не знаю. Мне кажется, там достаточно просто какой-то смазки смазать, вставить. Вот. Второй момент, что мне кажется, это уплотнитель. Если он у вас пересохший, всего-навсего уплотнитель, всего-навсего прошелся смазкой даже не по нему, а вот по вот этой линии, где уплотнитель прилегает. И на следующий день звук исчез. Потом снова появился. Но я так понимаю, что действительно то был уплотнитель от багажника. А сама еще третья причина, это вот это вот у вас. Вот это, скорее всего, он будет давать. Поэтому определить звук очень просто, ничего сложного нету. Всего-навсего надо, чтобы кто-то, кстати, вспомнил, забыл добавить по поводу крышки, почему это была крышка. Так же само, водитель был спереди, я сидел сзади, начали ехать на кочках. И вот в этой стороне, без замок, звук и шел, сверчок и шел отсюда. После чего я промазал и подложил сюда 2 шайбы под низ. Все. 4 месяца тишины и спокойствия. Потом начался опять тот же самый звук. Но я заметил, что он уже исходил вот с этой стороны. Ну и вот, как оказалось, подзатянул. Все, красота.
Поэтому, надеюсь, кому-то помогу этим видео. Вот. Я же говорю, снимается очень просто, сложного ничего нету. Сняли. Видео, как снимается в интернете, есть. Вот, поэтому и вся проблема решена.